create a Так, weapon, всем привет. one that could destroy Начинаем мы humanity. с You are a необычного member of a момента special с forces истории. unit tasked with infiltrating the aliens' secret laboratory and neutralizing the threat. The aliens will stop at nothing to protect their weapon, and the odds are against you. But you must succeed for the sake of humanity. Every step you take could mean the difference between life and death. But with courage and determination, you just might save the world. It's time to fight. It's time to defeat the alien invasion. We all rely on you, brave soldier. Очень интересно было. Если что, еще всем привет. Мы начинаем. Я не понял. Ё-моё. Все, я понял. Понятно. Так. Больше еще. Можете еще петарду. О! А давай так. Чё? Я вообще ничего не понимаю. Японские. Лови. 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 Господи, а с кем я перестреливаюсь? Погоди. А как? Я понял, все. Ё! Те inside. Это самое такое. Так. Почему сразу жесткая перестрелка? Одного убей. Всех перебил. Что это? Я понял. Оба. Лови.
Еще раз лови. Японский бог. Лови петарду. Да лови петарду. У него 100% хп. Просто быстро, 30 секунд. Не. Еще хочешь? Ай! Ё! Так. Блин. Сейчас будем. Где у нас? Еле убил. Так, произошла небольшая проблема. Продолжаем. Ё-моё, гасят. Гасят, жестко гасят. Японский. Трех, то есть как минимум. Ё. Ё-моё. Японский бог. Хорошо. Ха-ха-ха. Японский. Ты арикадос. Отлично. Угу. Ё-моё! Чё они такие дерганые? По ним фиг попадешь.
Yes. Ё-моё. А чего заморачиваться? Единственное, ребят, кстати, давайте, ребята, я только вас об одном попрошу. Давайте к Новому году наберем 70 подписчиков. Пока что это моя мечта. Если что, кстати, я еще кашляю. У меня тяжелая болезнь, поэтому, пожалуйста, поддержите хотя бы кто-нибудь. Ну что, молодой друг, лови аптечку. Аккуратненько. Костян. Обожает он гранаты. Вот прям любовь у него есть. Ну, эта игра называется «Попади гранаты». Я попаду. Эть? Ладно. Стоп. Погоди. Так, еле нашел. Все, идем. Чел, все хорошо. Тебе плохо.
Видно сразу человеку плохо. Так. Теперь, ну, допустим, пустыня. Понятно. Да ё-моё!
просто бог. Это просто бомба. Ла-ла. Всем пока-пока. Господи, как я устал.